ПОЧИНАЕМО дебаты, кого первого ебать. На поляне на лесной собрался народ честной. Жили-были ложки-плошки, мандавошки, лев-ремучая змея. В общем, было дохуя. На стене висит объява, срать не меньше килограмма. Кто насрет четыре тонны, тот получит премию. Вот поднялся лев могучий и насрал четыре кучи. Вот поднялся слон гандон и насрал пятнадцать тонн. Лев, конечно, сразу драку и одним пенечком сраку очутился под столом. Под столом были утки, спекулянтки, проститутки. Так на бздели, на пердели, окна запотели. Только ёж не растерялся взял бутылку и смотался. Только выпрыгнул в окно, сразу ёбнулся в говно. А лиса кричит догонку. Сука, спиздил самогонку. Тут пошла хуйня такая. Задушили попугая. А бесстыжая горила на комоде хуй дрочила. И спускала малофью на голову соловью. Соловей терпел, крепился, вынул хуй и застрелился. А бесстыжий дикобраз вернул Дальше свет погас. Свет, конечно, починили. И ему пизды вделили. Добрый дядя крокодил, яйца дверью защемил. Зайцы думали малина, откусили половину. Он пиздит, какой грабеж, где теперь яйцо возьмешь? А бесстыжий носорог, натянул гандон на рог. И пиздит рабочий класс, я надел противогаз.